Что за песня? Нет, там есть некоторые слова, которые мы потом поменяли, только из-за того, что я должна петь. Нет. А были те люди, которые там хотели посмотреть на ваши... Ну я точно не мальчик сотрудки. Я верю, я просто хочу посмотреть на мальчик. Вы! А на ты... Вы сейчас такую тему подняли? Моя тетя Стинг. Это моя песня. Я ловила на Саша. О, Монамо. Я ловила на Лайча. Нет, я ловила, я лаю. Хорошо, желание исполнилось, ладно. Нет, она не должна была отказаться. Ну, уберите тогда, нафиг-то. Вам интересно вообще? За такими? Да. Я бы сделала себе третий фильм. Я бы сделала себе силиконовый там. Ой, пусть вот интересно, какой это был клипмейкер, мне скажите, пожалуйста. Она всю песню смеялась. Вот честно, это было так. Есть. Есть? Костерна? Вы сомневаетесь? Ну вот если скажу, что мы не ругаемся в офисе, это факт, мы не ругаемся в офисе. А за офисом? Сардураки, эта тема, вот не поверите. Брэйн Адамс поет. У тебя в программе Брэйн Адамс? Что ж ты не поешь? Я говорю, вообще-то это не моя песня. А вот мне скажешь, вот это я уже поняла, для чего. Вот это для чего? Грузинка? Нет. Армянка? Нет. Башкирка? Тунгуска? Мне такие нации сказали, которые мне не говорили. Ой, а ж ты-то что тут делаешь? Я ты! Не надо. Я бы сделала себе операцию на все. Я бы и губы себе подкачала. Во-первых, у меня неуважение к композитору. Она сама композитор. Да. Своим коллегам. Такая, кто же написал эту ерунду? Мне нравится тембр голос. Всем нравится. Да, я очень люблю. Как так можно вообще? Я девочку родила, а не мальчика. Как так можно говорить? Ну неужели не видно? Вы перепели песню, одну песню Юлю с мамой, да? Я за один день эту песню записала. Мне дали вечером, на следующий день я записала эту песню. Один день у меня был выучить слова и музыку вообще. Я даже не знала. Вот что хочешь, прошу. Только вот я говорю, а как, я не смогу, наверное. А я сама этого не хотела. Да, яркую помаду, да? Да. Но это же я сама накрасила. Все детей отдавали в музыкальную школу. Это было как в каждой семье ребенок ходил в музыкальную школу. Почему ты меня не давали? Очень плохо. Неужели вы, певица, не понимаете, что такое хит? О, боже. А с Рашидом Халиком? Мне просто... Я просто думаю, что у вас... скоро совсем. Могут... перепутать. Какой злой. Боже. А один хрен не перепутаю. Меня. У нас интервью сейчас не идет. Идет? Продолжайте. За ульмат юрак да фоми. Ищам синур яроми. Она хлопает, уже музыка не остановит. Она опять хлопает. Встала, короче, остановила. Время, что больше времени выделялось именно Тамиле. Да. Ну, у нас и в консерватории всегда было так, что мы поем только ее песни. Только песни... Нельзя петь современную узбекскую страну. Абсолютно нельзя. Хорошо, это Джурай, если бы вам сказали, вы перейдете. Наверное, вы раньше не помогли. Спойте, пожалуйста, чуть-чуть. Это что за такая издевка? В джинсах? Я говорю, нет, вот я платье принесла. Понимаете, да, меня как? Ясно. А почему вы свои губы так накрасили на яркий красный цвет? А я после работы. А на работе что, такая тенденция, чтобы красными губами ходить? Я вообще не крашу ярко. Вообще ярко в жизни не крашу. А что это тогда? Почему вы не хотите, чтобы вас... Лучшие друзья, девушки, это бриллианты. И это достояние республики, это получается, это не слон, да? Это что? Это дирижабль. Это же не слон. Вы когда пели эту песню, вот что вы ощущали? Или вы ударение делали на махора? Как петь? Нет, абсолютно. Я не делаю ударение на махора. Чувствуете песню, да? Не чувствуете?
эту песню. Ну, я чувствую, что вы чувствуете по словам. Мне жаль. Я чувствую, что вы не чувствуете то, что я чувствую. Слушайте, вообще с вами нужно молчать. Я уже боюсь с вами разговаривать. Все сказанное мной может использоваться против меня. А мы еще не начали интервью, кстати. Вы знаете, вот сейчас кто-нибудь посмотрит, не кто-нибудь, а скажет. Вот неправильно ты дала сведения. А, да? Ну и... Но все-таки есть тот человек, который задаст этот вопрос? The fallen leaves dream by my window when autumn leaves are red and gold. I see your leaves, the summer kisses, the summer hand I used to hold. Since you went away, the days grow long, I still not hear a winter song, but I miss you most of all, my darling, when autumn leaves start to fall, when autumn leaves start to fall. Это самая неудачная песня.